Итак, привет, мужики. Очередной обзор по Scout Safari 3. Давно ничего не снимал, да, уже заметили. В общем, сейчас покажу такую вещь, но кто новичок, вы меня поймете, что... Ну, кто старый наездник, конечно, это не для вас, для новичков. В общем, тут бывают косячки, большие и маленькие. Здесь я покажу маленький косячок. Например, у вас появился какой-то стук там. Может в переднем, может в заднем колесе. Вы даже сразу не сообразите, что это такое. Сейчас я примерно покажу, в чем это преображается, да? Вот смотрите, вот вы едете, раз, вот сейчас так, оп, стук, поняли? Раз, что стучит? Сразу не догадаешься, да? А стучит вот что. Это фигня, в общем, это стучит, ступица ходит по оси, в общем, получается так, как объяснить проще, чтобы... Вот подшипники 202 у нас, да, в ступицах, и между ними проставка. И вот, если проставка будет идеально ровно, то этого удара не будет, да, значит, будет равномерно распределена ось с этой стороны и с той стороны, да. А если ось, например, проставка будет короткая, то будет, может, и равномерно распределено, но у вас колесо, это, в общем, вот здесь вот втулочки, которые упираются в подшипники, они будут вовнутрь давить. Это не есть хорошо, потому что у вас подшипник будет работать, ролики будут давить на внутреннюю обойму, сепаратор будет давить на подшипники, и подшипники будут по внутренней обойме, вовнутрь, в общем, зажаты. Подшипникам придет кирдык быстрее. Ну и с завода, видно, предохраняется, делают проставочку немножко побольше, чтобы вот этот вот стук, это не страшно. Ну просто неприятно. Если вы хотите, чтобы у вас был мотоцикл идеален, это может быть и на заднем колесе, и на переднем. И вот что надо сделать? Я сейчас поставлю мотоцикл на донкрат, закачу в гараж, да, выжму его и разберу колесо, вытащу ось и выбью один из подшипников, но опять же, сделаю ревизию. Если подшипник какой-то из них плохой, то я заменю, конечно. Если подшипники хорошие, я, может быть, сниму эту шапочку, обойму, натолкаю туда смазки, процентов 30-40, да, как обычно, как это положено. Ну или под добавлю, если, ну, в общем, это я все расскажу. И вот я сейчас замерю, насколько колесо ходит, на столько миллиметров, там, я думаю, миллиметра 2. Эту я проставку внутреннюю, я ее на наждаке просто возьму и обточу. В общем, все. Сейчас показываю дальше. Сейчас я закатываю его в гараж. Поехали. Специально все выгнал. Знаете мою технику, да? Все выгнал, поставлю посередине. Понятно, да? Каким донкратом я буду пользоваться. Вы уже знаете, да? Это для больших мотоциклов. Это именно для сафари. Вот, 300 миллиметров вот это вот расстояние. Подлазить как раз больше, ну, я не знаю, все мотоциклы повыше. Можно и на большой мотоцикл что-то подложить. Какой-то брусок туда-сюда. Но вот именно для него я сделал вот такой. В общем, мотоцикл ставлю я на этот донкрат и откручу колесо. В общем, вот, мужики, смотрите. Оль, поближе покажи. Вот. Наглядно. Я прям рукой, да? Рукой, вот, видите? Туда-сюда ступится. Вот я сейчас замеряю. Вот. 3,5 миллиметра, да? Полностью отжал. Прижимаю. 2 миллиметра щель. Щель получается 2 миллиметра и 3,5. Вот. 1,5 миллиметра. Мне надо будет проставку. Ну, это значит подшипники, да, это еще вылезли там. Перемещается по подшипникам. 1,5 миллиметра с проставки с внутренней снять надо. И опять же, а почему ходит? Значит, обойма наружная разболталась. Снаружи, с внутренней стороны ступицы я просто насечку набью. И все, и подшипники запрессую. Все. В общем, ну все, мужики, я колесо разобрал. Как выбивал, это много ума не надо, да? Понятно, вот ось, я ее сразу обтер. Так, это, в общем, я выбил, у меня один подшипник выскочил. Тоже обтер, все, нормально ходит. Я, в общем, это расходный материал, знаете. Я не стал вскрывать эти крышечки. Все нормально. Подшипник крутится. Этот год еще запросто отходит. А на следующий год я их поменяю. Я, по-моему,
один раз здесь менял. Он, сколько мне, год 4 уже сафари. Езжу каждый день. Смотрите, мелочь такая. Выбиваем когда, берем какую-то, ну, я не знаю, кругляк, трубку. На наждаке ровно. Сдираем, да, чтобы угол был. Вот смотрите, если вдруг выбили, да, ну, начинаем выбивать. Желательно выбивать, чтобы касалось верхней обоймы. В общем, вставляем вовнутрь, да, и как бы наклоняем, чтобы по подшипнику било вот по этому месту, по обойме. Если уж вы, не дай бог, у вас вылетела внутренняя обойма, бывает там ржавчина туда-сюда, все шарики разлетелись. Делается так: вставляется внутренняя обойма, накладываем туда опять шарики, пускай одного-двух не хватает, чтобы обойма была целая, если вдруг у вас вылетело там что-то. И бьем мы уже обязательно, ну, какой-то пруток, бьем мы обязательно, ну, не осью, конечно, ну ладно, по опять этой же трубкой, бьем прям во внутреннюю обойму. Имейте в виду, если у вас осталась наружная одна, и вам нечем зацепить, если у вас угол острый такой, что даже срывается, то придется опять внутреннюю обойму туда вложить и наложить шарики, имейте в виду. Иначе подшипник вам очень трудно будет выбить. В общем, все. Сейчас я, короче, вот она у меня проставочка. Блин, она у меня, я сейчас смазку пальцами соберу куда-то. Я внутрь всегда в старых сопдевских мотоциклах, ежи там, восходы, Уралы, у них всегда в проставке здесь смазка была. В Ижевске это экономит, но понятно, будет удорожание. Я всегда сюда закладываю смазку. И вот сейчас я обтеру, и вот это место я сниму с одной стороны, не буду с обоих сторон. Как я сказал, 1,5 миллиметра я сниму, да? Я не буду длинным штангелем-циркулем, я просто глубиномером штангелем возьму, глубиномером сейчас замерю, сколько здесь буртик. Ровно 1,5 миллиметра. Ну, знаете, ну, 0,2 больше, 0,2 меньше я ставлю. И это все нормально. И вот, так я сейчас показал, сейчас я уже весь замараюсь. Сейчас тряпочка есть, да? И вот я приготовил зубильца, мужики, зубилом. Я во внутренней обойме сделаю насечку. Молотком бух-бух-бух. Но не до усерия, конечно, в общем, чтобы у меня сел подшипник сюда. Все, он ходить уже никуда не будет. Во-первых, и во-вторых, обойма, эта распорка внутренняя будет идеально ровная, минус 1,5 миллиметра. Все, потом соберу и дальше покажу. В общем, вот так, мужики, я сначала вот на наждаке, Оля, покажи, вот, на наждаке отточил, да, более-менее. И сейчас напильником снял заусенцы и доровнял. В общем, смотрите. Как я сделал? Я же говорю, можно замерить штангель-циркулем полностью, да? Там отдать, если не умеете, там токарь вам это зажмет в патрон. А тут, я думаю, не обязательно, если немножко умеете владеть напильником туда-сюда, на наждаке. В общем, вот, меряем. Самые большие вот гайки здесь, у них, ну, я бы не сказал, что они прям точно их приварили к какой-то стенке, чтобы было одинаковый буртик торчал. Вот у меня, например, здесь торчит где-то 5,5, а здесь 6. Вот это место, да? Вот глубиномер. Здесь, допустим, 6 миллиметров у меня торчало. Я сточил, напильником подровнял, у меня стало 4 миллиметра вот это расстояние. В общем, понятно, да? Все, я 1,5 миллиметра убрал. Все, сейчас я перед этим обтер, да? Сейчас проливаю, чтобы металлической стружки не было. Обтираю все хорошо. Обмазываю опять литолом и собираю. Можно вот так вот немножко подстучать, но так труднее будет заходить. Сейчас я подшипник забью, да? Стучим по наружной обойме. Все, никуда она не денется.
никуда он не денется, подшипник, да? В середку не бьем, ясно дело, да? Тут ногу. Даже немножко не добил, его потом зажмет. Все. Факт то, что главное, что я убрал 1,5 мм. Все, сейчас я собираю, покажу, как это реально получится. Так, в общем, все я закрутил, да. Теперь вот смотрите. Так, ну ясно дело, что он не бегает, это 100%, да, потому что распорка ровная. Вот здесь вот сейчас, ну как, я не знаю, ну на глаз, ну миллиметра там 1,5, ну и здесь также, вот показываю. Все, одинаково. Все, подшипники, значит, все путем зачеканил там, да, внутреннюю обойму. Забил, подшипник сейчас не бегает никуда, не бегает, не скачет. Так, опускаю я мотоцикл. Ну, работы, я вам скажу, ну сколько их. Конечно, не постоянно снимал, несколько файлов, ну 20 минут, да. Вот я вам показывал. Вот так вот он, да, и туда он падал. Туда, на оси он ходил, да. Все, теперь никаких стуков, ударов, бряканий, да, все нормально. Когда-нибудь, может, задний также будет ходить. Задний не. У меня, по-моему, на каком-то скауте, знаете, у меня скаут этот, наверное, 5-й, там, 6-й. На каком-то я делал, я уже показывал, ну не показывал, как делал, а говорил. На каком-то задней ступице тоже ходила. И это все сделать, и это даже, может, это не смертельно, но просто неприятно. Если вы решили сделать ревизию подшипником, увидали, что такая ерунда, что ходит, надо сделать. Ну и что я еще хочу сказать про мотоцикл. В общем, он у меня уже 4 года, что я и не считаю. Я в нем, знаете, прям не могу нарадоваться. Я вам скажу, это вечный мотоцикл, да, это взял на всю оставшуюся жизнь. Вот я сейчас по моточасам даже не знаю, у меня на каком-то глюкнул, короче, тахометр, на каком-то батарейка садилась, но в какой-то год. В общем, я не знаю. Я меняю масло при 50 моточасах. В этом году я еще не успел сменить, потому что я еще наездил 14,5 моточасов. Представляете? Ну, езжу мало, да? А ходят они, если кто-то вот так вот видит первый раз ролик, да, мой. Эти движки ходят при хорошей эксплуатации 1200 моточасов. Если вы будете убивать, там где-то гонять, там, ну, ездить так, что на мотоблоке туда-сюда, когда там на повышенных оборотах, туда-сюда, вот тогда они ходят, ну, минимум 800 моточасов. А 800 моточасов, вы представляете, это, короче, я что-то прикидывал, ну, при хорошем, да, эксплуатации, это где-то 30 тысяч километров. Вы когда на таком драндулете 30 тысяч проездите? Это вообще, я говорю, это на всю оставшуюся жизнь мотоцикл. И к тому же, что у меня стоит еще, здесь пружинка зажата под карбюратором, да, у центрального этого, у регулятора. Он меня, я показывал, прошлое видео мои, смотрите, на 5500 оборотов я езжу запросто. Ну, не постоянно, там, перед горой где-то там разогнаться и вообще. А на 5000 это 4800, это я вообще, ну, конечно, глаза есть, смотрите, и сам не дурак. На 5500, конечно, может и Porsche там прилететь, как ролик у меня, знаете, да, там, как на Буране ехал с таким движком, у него там пролетел. Короче, ну там у него, похоже, и бензин попал в картер туда-сюда. Я и на снегоходе гоняю также и 5500 оборотов. 5 это для меня вообще нормальный оборот. 5,5 это, ну, резко. 2-3 секунды, 5 там. Постоянно не езжу. Ну, в общем, как-то так. Вот я говорю, я хвалю, не хвалю, я говорю, мне этот мотоцикл, он не продается у меня. Сколько бы я ни держал, какие бы скауты я не брал, но мне хотелось бы еще взять, конечно, скаут 340 у меня был. Третий, именно со 140-м движком, чтобы с задней скоростью и колеса именно на 23. На 25 эти такие здоровые, у меня рост 1,67 м, мне он высокий, тяжело туда-сюда. 23 колеса, здесь 20 на этом, да, но это на таких далеко не ездит. А если в дальняк, конечно, скаут 340 и движок 140, он завезет
любого дядю в любую гору, это я вам обещаю, запросто. Звездочку переднюю на зуб меньше ставите и все. В общем, ну как-то так, в общем, что хотел рассказать. Главное, я вам показал про распорку на переднем колесе, да, что на заднем. И это одинаково. В общем, сделать это как два пальца об асфальт. В общем, на этом заканчиваю. Пишите в комментариях. Пока-пока.